Сентябрь кончается, 30 число. Посмотрите, какая разница в погоде. Сравните с видами вчерашнего дня. Светило солнце, голубое небо, прям вот великолепное. А сегодня все серо и мрачно. Ну ладно, хоть дождя нет, и то хорошо. Могло быть еще печальнее. А так сухо. Тихо, ветра тоже нет. Никак не уберут эту праздничную бижутерию. Не знаю, какое слово подобрать. Бижутерию. Вот. Вчера так хорошо охранники сидели и качались на этих качелях. Это было единственное, кстати говоря, когда я видел людей на этих качелях. Не знаю, будут ли сегодня какие-то фото. Наверное, немного. Потому что свет такой неинтересный. Да и все уже многократно я переснял. Так что, наверное, будет такой перерыв в фотографиях. Что-то резко исчезло количество пакетов, и корм ополовинился. Ну, наверное, вчера день был хороший, настроение у людей хорошее, и они, так сказать, решили воспользоваться благами цивилизации, покормить птичек. Я так думаю. Ну, тут опять началось уже с утра пораньше движение автотранспорта. Вот что не нравится, вот то, что очень много машин ездит по парку, а там сзади еще одна фарами светит. Ездят, бензином воняет. Надо их на электричество переводить. Вот это было бы действительно актуально для парков. Но нет. Ездят не пойми на чем. Ладно, пусть едет. Дошли до лестниц, вот обратил внимание, в урне лежит множество упаковок от ламп. Сразу появилась мысль, что, наверное, фонари поставили. И точно, фонари стоят. Вчера еще не было. Смотри. Вот так вот появились фонари. Интересно, только здесь или дальше тоже? Охранники с яблочками. Значит, яблоки еще есть. Вот человек, который на велосипеде катается круглогодично. И зимой даже на крышечных этих колесиках. Не знает, какой диаметр. Я как-то спросил, интереса ради, говорю, какой у вас, 14 или 16 радиус колес? Он говорит, я говорит, не знаю. А я тоже на взгляд не могу определить как-то. Вот. Ну все, лестница запущена. Вчера первый раз прошли по ней. Так что теперь свобода маневра. Да, похоже, что вдоль всей лестницы поставили фонари. А вчерашние съемки еще без фонарей. Вот так вот все на глазах меняется просто. Вот ведь натура какая. Делали на мосту освещение. Бросили вот. Ну, это пустой кабель, вытащены провода. Без изоляции только. Где делали, там и бросили. Вот подобрал, чтобы выбросить в урну. Представляете себе, сколько нес. Вон сколько у нас расстояние. Какое.